про ситуацію в Грузії говоримо із кобою на копією, депутатом парламенту Грузії. Вітаю вас. Вітаю вас. Хочемо зрозуміти, що відбувається, яка наразі ситуація. Ну, ви бачите, що дві тижні вже в білісі продовжуються акції протесту. Акції протесту визвані инициативой грузинской мечты провести еще раз уже второй раз. Вы помните, наверное, события, мартовские события прошлого года, когда они отозвали этот закон, законопроект об иноагентах. И, и тогда они отозвали ее с формулировкой безоговорочно. Но мы знаем, так скажем, как Безоговорочно не умеют выполнять свои обещания. В этом году они еще раз э, предложили грузинскому обществу э, принять этот закон. Вы уже знаете, что в первом чтении э, закон уже принят. Сейчас идут э, вторые чтения дебаты в ком, сначала в комитете, потом уже э, переместилось это в зал заседания. То есть э, они пытались сегодня принять его. Сейчас сегодня это не получилось, завтра опять будут выносить, и, скорее всего, они завтра будут за него голосовать. Это продолжается уже примерно две недели. В Тбилиси, особенно молодежь Грузии, которая четко про западная, про европейская молодежь Грузии, протестует, если вы обратите внимание на людей которые стоят перед парламентом грузии на проспекте руставели подавляющее большинство этих людей это молодежь примерно там от 15 лет там до 30 вот а, а, грузинские мечты как бы это ни было а, проведут они этот закон через парламент или не проведут я абсолютно уверен, что в этом году власть Грузии поменяется, потому что грузинский народ не простит их на выборах этого года, которые состоятся в октябре, 26 октября. Разворот Грузии в сторону России и практически, практически завершение так скажем, европейского будущего для грузинского населения. Это это их прихоть, но у них это не получится, я вас уверяю. Сегодня вы видели, что творилось в парламенте в Грузии, и такая, такую картину мы наблюдаем каждый день. А то, что они сделали вчера, это преступление, это преступление против собственного народа. Они разгоняли людей, они похитили практически более 60 человек из митинга избили их, еще обвиняют их в хулиганстве. То есть это циничная, циничная власть, очень похожая на власть Януковича. И вы помните, как закончил Янукович, я абсолютно уверен, что в Грузии мирным путем мы их обязательно эту власть поменяем. И в Грузии будет проукраинская, прогрузинская, проевропейская Власть, которая будет ориентирована на цивилизованное развитие нашей страны в будущем, якщо почути, що кажуть представники чинної влади, вони навіть це, навіть вони цьому назву придумали. Називається. Українізація Грузії, бо більше вони вбачають, що саме Україна це головний винуватець всіх проблем, а не було б України, то і їх грузина було б легше. Ну, Грузія, зокрема, і чинна влади безпосередньо. Але якщо подивитися, от на всі ці заяви можна побачити, що сьогодні грузинська чинна влада вона говорить саме те, що їй пишуть в Кремлі. Це мені здається, чи так справді? Смотрите, значит, премьер-министр комментируя этот закон, практически на грузинском языке повторял те же комментарии, которые делал в свое время Путин, предлагая Государственной Думе и российскому обществу принять этот закон. Вот что это типа закон наподобие американского, это закон. Даже знаете, не просто там терминология была нынешним премьер-министром Грузии использована путинская, а просто его речь переведена на грузинский язык. Вот угу. вплоть до этого, представляете, то есть там методички, они еще не устарели, и по этим методичкам, по этим конспектам грузинские то есть лидеры так называемой грузинской мечты, ну реально это угу. российская мечта, да, они просто вот берут эту методичку и переводят. Вот кому нравится этот закон? Этот закон уже похвалил Медведев, этот закон похвалил Песков идеолог русского так называемого русского мира, который убивает детей в Украине, женщин, которая грабит, вот главный идеолог Дугин, вот ему нравится этот закон, но этот закон не нравится нашим партнерам, не понравился этот закон европарламентариям, вы видели, да, резолюция, которая была принята вот буквально несколько дней тому назад на заседании Европарламента, она беспрецедентная, Еще в отношении ни одной страны партнера подобной резолюции не было принято никогда. То есть там были, звучали формулировки и звучали выступления наших, так скажем, партнеров из Европы о приостановлении Грузии статуса кандидата, mm -hmm. о, там, о том, чтобы, так скажем, отозвать вопрос по визолиберализации и так далее, и так далее. То есть наши партнеры европейские, они озабочены, они э, противники этого закона, но этот закон хвалит э, Песков, Путин, Дугин и прочие, З, э, прочие российские... Тобто, вот и все, то да, есть все очень просто, не, понимаете? Мне не сдается, а? так, так. Мне не сдается, а ну, когда по я побачу сути... всхожесть. Так. А, Хотим и по сути, и по содержанию mm. очень... Она практически российская. И Заразумево. по сути, и по содержанию. Вы... Да, На... и естественно, как бы во всем для грузинской влады всегда виновата Украина. То Заразумево. есть они говорят, что если этот закон не будет принят... Прийнято українізація, украинизация грузинского общества і так далі, і так далі, я учени. Увіряю вас, то що... слухайте. Насправді ми не проти Нет, того, щоб не ми не проти того, щоб грузинське суспільство стало ставало більш українізованим. Справді не проти. Я правда не не розумію, як це зробити, але можливо там вони в Кремлі і навіть це вигадали такий собі міф для як вони там сказали, що в Україні всі бандерівці. Тепер це будуть грузинські бандерівці. Але питання зараз навіть не в цьому. Я не можу зрозуміти трошки інше. Якщо грузинська мрія, мрія якщо Бідзі... Бідзінаєві Бідзінаєвен Іванішвілі вони настільки тісно співпрацюють з Кремлем, і при цьому що Грузія має 20% території окупованої, чому ж ці території тоді не віддадуть знов під владу Тбілісі? От я не розумію. Якщо у них така дружба, так тоді віддавати території, тоді відновлювати цю територіальну цілісність. Это, вы знаете как, а, вот э, когда начинаешь разговаривать э, с, с представителями там э, России, э, они всегда говорят, вот какое у вас вино хорошее, хванчкара какая прекрасная, угу. да, а какое у вас хорошее хачапури. А как, как только ты начинаешь, например, говорить, ребята, а вот э, что делать с вопросом по абхазии, Южной Осетии, они говорят, не -не, не, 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 это, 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 это не ваше, это наше. Понимаете, они как бы, как бы эти вопросы не взаимосвязывают. Uh -huh. Просто олигарх Иванишвили – это самый крупный частный акционер Газпрома, абсолютный, так скажем, пророссийский, ну не пророссийский, а российский олигарх. Вот он пришел в Грузию uh -huh. с целью для того, чтобы затянуть эту страну опять в орбиту русских. Вопреки. Вопреки тому, что подавляющее большинство населения Грузии, и в первую очередь это, так скажем, они сторонники Евросоюза, и они сторонники вступления Грузии в НАТО. Подавляющее большинство грузинского населения. Просто подавляющее большинство. А, а так же, как и подавляющее большинство грузий, грузин, там более... 80% грузин войну в Украине считают собственной. То есть Грузія, населення Грузії, підтримує Україну, підтримує Євросоюз, підтримує вступлення Грузії в НАТО. Єдинственне, хто це не підтримує, це Росія грузинська влада почула вас, пане кубе. Дякуємо за цю можливість вам поспілкуватися. Я насправді бажаю опозиційним силам Грузії повернути собі владу, і, врешті-решт, так чи інакше, правда має, має перемогти. Я от саме цього і бажаю вам і всьому грузинському народу. Оба на копии. депутат парламенту Грузии зараз був з нами на прямому зв'язку.